Добрый день! Сегодня мы с вами сделаем маленькие корзиночки для маленьких фей, для того, чтобы они в походе вместе с нами на Пасху в церковь чувствовали себя комфортно и могли принести свою маленькую корзиночку с прекрасными маленькими яичками. В эту корзинку можно будет положить и перепелиные яички, и маленькие шоколадные, чтобы наши детки с удовольствием шли на такой прекрасный праздник, как Пасха. Для этого нам понадобится стаканчик, совершенно любой. Мы срезаем верхушечку. Это нам часть не понадобится. И вырезаем донышко. Теперь нам понадобится ленточка. Будем оборачивать стаканчик ленточкой. периодически обязательно подкрепляем горячим клеем, чтобы потом ленточка не скользила. То же самое делаем с донышком. Теперь будем украшать. Теперь мы с вами сделаем ручку. Для ручки можно использовать вот такие вот проволочки и на них мы оденем кружево. теперь закрепим ручку в корзинке. У меня есть такой дырокол. С его помощью я хочу сделать маленьких зайчиков. Вставляем бумагу, фоамиран, все, что у вас есть. И получаем вот таких вот крошечных зайчат.